Думку, це дуже приємний і дуже важливий подарунок, який сьогодні відбувається, початок будівництва такого прекрасного комплексу спортивного, якому є велика потреба в столиці України, та не тільки в столиці України, а в Україні в цілому. Ми щиро вітаємо інвесторів, які. Вирішили це робити за рахунок власної ініціативи, своїх власних коштів. Такий приклад, я думаю, може бути прийнятий іншими. Ми будемо його тільки вітати. І з нашого боку гарантуємо максимальну підтримку в реалізації такого проєкту. Бажаю, що всі плани по будівництву і подальшій експлуатації цього комплексу збулися. Вы, наверное, слышали слова нашего премьер-министра Николая Яновича Азарова, что объект действительно равный которому нет в Европе. Это самый крупный будет объект такого рода в Европе. Мы, вот, во-первых, хотел бы выразить слова признательности президенту группы компании «Тивижн» господину Дмитрию буряком Мы с ним очень много общались накануне сегодняшней презентации. Можете себе представить, порядка 100 видов спорта могут проводить соревнования, тренировки на данном объекте. Вот такого у нас, по крайней мере, не было. Конечно, приятно, что это событие состоялось накануне дня города, дня нашей столицы. Еще раз выражаю признательность, уверен, те сроки, которые были названы к сдаче, а это январь 2015 года, Навірно, як і всі предыдущие об'єкти такого плану будуть реалізовані. Справді, сьогодні ми є всі учасниками важливої події з точки зору і розвитку спорту і великих крупних міжнародних проєктів. Я хочу вам сказати, що ми розглядаємо цю арену як одну з арен, на яких на якій може пройти чемпіонат Європи з баскетболу, фінальна частина. Знаєте, сьогодні Фіба Європа дещо розгублена. Стільки прекрасних проєктів з'являється, що їх вже сьогодні, можливо, навіть більше, ніж потрібно для проведення самого турніру. Але це, мабуть, добре. Конкуренція вона завжди важлива, вона породжує якість, вона свідчить про те, що сьогодні в нашій країні. В Києві, в Донецьку, в Дніпропетровську, в Одесі, Львові, Харкові є люди, які люблять спорт, які поважають спорт, які хочуть внести оцей соціальний аспект у процес у процес спортивного розвитку держави, спортивного розвитку нації. Місто Київ пишеться як Київ, а не як Київ. Я просив би організаторів будівництва поміняти цю назву в перспективі на правильну. Дякую за увагу. Добрый день, дорогие друзья. Ну, как сказал когда-то Мартин Лютер Кинг, I have a dream. Мечта многих поколений спортсменов, тренеров, функционеров спорта была в том, чтобы в Киеве появилась новая современная арена. Мы прошли очень долгий путь. Мы, пошли, мы верили в это до конца, и сегодня эта мечта обрела реальное формы реальной перспективы. Я очень счастлив, что в городе, в котором, ну, который я люблю, который является для меня родным, появится такая арена. Я благодарен моему другу и ну, такому близкому человеку Дмитрию Аркадьевичу Буряку, который взялся за это непростое дело, так как он тоже является ну, большим поклонником баскетбола и этого города. И всем, кто причастен к этому, да, мы, у нас будет непростой путь, у строителей будет непростой путь, потому что сроки на самом деле не такие большие, они не трагичные, но есть время, поэтому здесь нужна работа и администрации города, и руководства страны, и самих строителей, инвесторов и всех, кто задействован в этом объекте, чтобы это все воплотилось в жизнь. Я очень счастлив сегодняшний день и буду еще более счастлив, когда мы перережем ленточку и откроем этот прекрасный зал. Это будет, как говорится, та мечта, которая была у меня всегда, она наконец осуществится. Спасибо. Я хочу бы выступить в якости столичного чиновника, в якости вице-президента Национального олимпийского комитета и сказать наступное. Ну, все мы что Украина входит до 20 наиспортивнейших, спортивных стран света. Місто Київ, столиця є лідером спорту в Україні. І разом з цим ми знаємо, і це не таємниця, що розвиток цілої низки видів спорту, улюблених, популярних в нашій країні, стримується тим, що нема умов для їх розвитку. Це стосується і зимових, зокрема, і тих, які розвиваються в залі, фігурне катання, шорт-трек і інші. І безумовно ігрові види спорту, які, на жаль, на останніх Олімпійських іграх. Не були представлені України. Я думаю, що будівництво цього комплексу буде сприяти розвитку саме цих видів спорту, і Україна поверне собі видатні традиції перемог на Олімпійських іграх і чемпіонату світу. Я хочу розділити свою радість за ту можливість построїти сучасну, комфортабельную для проведения самого высокого ранга спортивных соревнований арену. Это не просто арена, а это комплекс, который включает в себя и гостиницу, и офисный центр, и конвеншн-центр, и тренировочные площадки, и также фитнес-центр, и более чем 36... 36 точек питания, в которые входят и бары, и рестораны, и кафе. То есть этот комплекс, который предполагает, что в нем будет кипеть жизнь в течение 24 часов. Этот проект, он был задуман не год, не два назад, был задуман более 7 лет назад. И сейчас в развитии мы подходим к финальной стадии, когда завершающей точкой этого проекта будет постройка вот этой современнейшей многофункциональной арены на 20 тысяч зрительских мест. Что интересное есть в этой арене и в чем она уникальна? Интересное то, что при проектировании данной арены мы учитывали все современные технические решения и технологии, применяемые в самых успешных залах Америки и Европы. Мы учитывали богатейший опыт страны, которая является частью Европы и которая имела право проведения Евробаскета 2011 года. Это Литва. Решение и э, проектировщики, которые построили очень успешный и на сегодняшний день ведущий э, ведущую арену Европы — Калмунскую арену, они были использованы и здесь. Литва рада приветствовать будущую столицу европейского баскет, баскетбола — город Киев эту арену. Я рад, что Литва передает свой интеграционный опыт в Европейский союз не только в политической сфере не только политики встречаются не только в нашем хозяйственном опыте а и в законодательском законодательский опыт мы передаем но сейчас оказывается что мы передаем и наш опыт связанный с спортивными мероприятиями